Всем привет! Сегодня расскажем еще один старинный рецепт от кашля. Это средство помогает выводить мокроту, отлично справляется как с влажным, так и сухим кашлем. Оно также отлично поможет в период простудных заболеваний. Средство сладенькое, поэтому дети им лечатся без проблем. Будем делать банановый кисель. Суть рецепта следующая. Необходимо взять один спелый банан, почистить его и размять в тарелке. Обращаем внимание, банан должен быть именно спелый, хорошо созревший, не зеленый. К нему можно добавить на выбор или 1 столовую ложку сахара, или 1 столовую ложку меда. У нас в семье аллергии на мед нет, поэтому мы предпочитаем мед. В видео покажем два варианта. Первый вариант. Добавляем в емкость очищенный банан, к нему 1 столовую ложку сахара, все хорошо разминаем в пюре. Желательно, чтобы комочков почти не оставалось. Можно все взбить в блендере или другим способом. Можно также, например, натереть на крупной терке. Далее заливаем все 1 стаканом кипятка. Стакан у нас 250 мл. И все перемешиваем. Закрываем крышкой и оставляем на 20 минут. Через 20 минут, когда средство немного остынет и станет похоже визуально на кисель, то его необходимо еще раз перемешать и далее можно употреблять. Употреблять его следует каждый день на протяжении 5-7 дней. Но у кого маленькие дети, следует обратить внимание на наличие в нем сахара и предусмотреть вероятность аллергических реакций у ребенка. Этот метод лечения отлично подойдет для устранения глухого кашля, но также поможет и при другом кашле. На выходе получаем 1,5 стакана средства полезного. Это где-то 350 грамм. Все эти ингредиенты суточная доза. Это средство быстро портится, поэтому каждый день нужно готовить свежее. Лучше сразу брать необходимое количество ингредиентов и готовить на сутки. Пить его необходимо в теплом виде. Смесь рекомендуется пить за полчаса до еды или через час после приема пищи. Второй вариант. Разминаем банан вилкой в миске, заливаем 1 стаканом кипятка 250 мл и все перемешиваем. Закрываем крышкой и даем немного настояться. Когда масса достигнет температуры приблизительно в 30-35 градусов, то есть немного остынет, необходимо добавить 1 столовую ложку меда и все перемешать до однородного состояния. Не следует добавлять мед в горячую смесь, так как из-за этого может потерять часть своих полезных свойств. Закрываем крышкой и оставляем на 5 минут, затем употребляем наше полезное средство. В результате мы получили примерно 1,5 стакана лекарства. Я его называю лекарством, потому что оно хорошо помогает от кашля. Это примерно 350 грамм жидкости. Кстати, второй рецепт можно приготовить и немного по-другому, а именно вскипятить воду 1 стакан 250 мл в кастрюле, размять банан до пюре удобным способом, добавить его в воду и все перемешать. Далее потомить на маленьком огне около 10 минут, постоянно помешивая. Далее полученную смесь необходимо снять с огня, остудить, добавить мед 1 столовую ложку и затем можно употреблять. Есть еще рецепт, где можно использовать вместо воды кипяченое молоко, но для маленьких детей лучше использовать средство банан с медом или сахаром на основе воды. Такой рецепт имеет меньше всего противопоказаний, и если нет аллергии на мед, то, как правило, практически никогда не вызывает аллергических реакций. К тому же такое лекарство можно использовать тем людям, у которых на молочный ингредиент есть аллергия. Кстати, в средства, которые мы показали только что, можно добавлять и другие компоненты, такие как лимонный сок, облепиховое масло, какао-порошок и так далее. Если кашель сильный, для взрослых и детей старше 3 лет в этот кисель можно добавить настойку подорожника, например, 2 чайных ложки для взрослых. Если же для деток, то 1 чайную ложку. Или сироп шиповника.
Но дополнительные ингредиенты надо добавлять аккуратно, так как может быть и на них аллергия. Как употреблять и в каких дозах, смотрите на видео. Если говорить в общем, то детям и взрослым можно давать пить такой кисель в теплом виде по четверти и трети стакана 4 и 3 раза в день соответственно. Пить надо средство за полчаса до еды или через час после приема пищи. Более подробно, как принимать это средство, читайте в тексте. Всем спасибо за внимание. Если вам понравилось видео и было полезным, обязательно ставьте лайк и пишите свои комментарии. Будьте здоровы! Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, нажав на красную кнопку под видео «Подписаться». И не забывайте нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе всех наших новых видео. До скорого!